Je suis très heureux d'être parmi vous. Я счастлив быть среди вас. Et c'est l'occasion pour nous, maintenant, Для нас сейчас возможность de découvrir le Samadeva познакомиться с Самадевой et l'enseignement d'Idriss Lahore и учением Идрис Лаора à travers l'une de ses trois influences majeures, через одно из трех его главных влияний. la pensée chinoise. Китайская мысль. Vous savez peut-être que certains élèves d'Idriss Lahore, certains élèves chinois d'Idriss Lahore, Возможно, вы знаете, что некоторые китайские ученики Идрис Лаора l'ont surnommé le Confucius occidental. назвали его западным Конфуцием. Tellement ils pouvaient reconnaître la pensée de Confucius Настолько они смогли распознать мысли Конфуция à travers son enseignement. через его учение, в его учении. Idriss Lahore a été élevé par son grand-père, Идрис Лаора воспитал дед, un sinologiste, китаевед, qui lui a transmis son amour который передал ему любовь pour la Chine et les Chinois. к Китаю и китайцам. Il n'avait que 11 ans quand, peu avant de mourir, Незадолго до своей смерти, когда Идрис Лаору было 11 лет, son grand-père l'a confié à Monsieur Sun. дедушка доверил его месье Сону. C'est lui qui lui apprendra tout ce qu'il connaît de la pensée chinoise. Который обучил ему всему, что знал о китайском мышлении. Et Idriss Lahore puisera à cette sagesse Идрис Лаор черпал в этой мудрости, pour développer certains principes fondamentaux чтобы развивать некоторые фундаментальные принципы de son enseignement. своего учения. Ils étudient ensemble principalement 3 livres. Он главным образом изучал 3 книги. Le premier, c'est le Yiking, le livre des transformations et des changements. Первое — это Ликин, книга перемен. Idriss Lahore retient d'abord l'importance de l'alternance. Идрис Лаор прежде всего Le yin запомнил devient yang, значение, le yang значимость devient yin, dans un чередования, mouvement éternel de transformation. где инь становится ян, а ян становится ин в вечном движении трансформации. Ce principe est présent partout dans le Samadeva, И этот принцип присутствует повсюду в Самадеве. mais on pourrait citer comme exemple В качестве примера можно la назвать dissolution et la transformation des émotions négatives растворение и трансформацию негативных эмоций par les protocoles énergétiques, через энергетические comme on a pu le протоколы, voir hier et avant-hier avec Alain. как мы вчера и позавчера увидели с Аланом. Dans le Yiking, Idriss Lahore découvre également В Ликинг Идрис Лаор также узнал le principe de la famille et du clan, о принципе клана и семьи, qui régit la place de chacun который руководит местом каждого et l'harmonie dans la famille et la société. и гармония в обществе и в семье. Il prend connaissance également des rituels du culte des ancêtres. Он также познакомился с ритуалами и культами предков. Ces principes deviendront les fondements du Samadeva systémique Эти принципы станут основой системной Самадева, qu'Idriss Lahore développe afin d'harmoniser les liens которую Идрис Лаор развивает, чтобы сгармонизировать связи d'un individu avec ses ancêtres, sa famille et les différents groupes auxquels il appartient. человека с его семьей, предками и различными группами, которым он принадлежит. Dans le deuxième livre, le Lao Tse, Во второй книге Лао Цзы Idriss Lahore retient un principe important. Идрис Лаор запомнил важный принцип. Le sage vit selon le Tao Мудрец живет в соответствии с Дао et les principes célestes, и небесными принципами, tout en respectant la nature terrestre. соблюдая при этом, уважая земную природу. On retrouve ce principe, Мы находим этот принцип, par exemple, dans l'observation, sans jugement, sans например, critique, в наблюдении, без осуждения, без критики, tel que nous le présente la nouvelle psychologie spirituelle. как нам это представляет новая духовная психология. L'observation de notre nature terrestre, Наблюдение нашей земной le природы, fonctionnement de notre personnalité, функционирование нашей личности, mais également la redécouverte de notre origine céleste, но также вновь обнаружить наше небесное происхождение, les qualités de notre esprit, качество нашего духа, l'amour, la любовь, compassion, сострадание, la joie, la радость, sérénité безмятежность et la clarté. и ясность.
Dans le troisième livre, В третьей книге Les entretiens de Confucius, «Беседы Конфуция» Idriss Lahore retient l'importance Идрис de Лаур la bienveillance запомнил et de важность la pratique доброжелательности des qualités d'humanité. и практики качеств доброжелательности, человечности. Il synthétise ces qualités Он кратко излагает эти качества à travers 3 attitudes: через 3 поведения. la bonté, la bienveillance, Доброта, доброжелательность, la gentillesse, la douceur, вежливость, нежность, le partage деление, dans l'équité et le respect, в равнозначности и уважении, la non-discrimination, la non-exclusion. не исключение. Voilà, vous pouvez commencer à apercevoir à quel point la Chine est une base du Samadeva. Вы можете начать замечать, до какой степени Китай является основой Самадева. Et je vous propose de rester attentif et attentive Я предлагаю вам оставаться внимательными au cours des prochaines conférences que vous écouterez, в следующих конференциях, которые вы lorsque nous будете слушать, pratiquerons des mouvements, когда мы будем практиковать движение, pour voir comment ces principes sont actifs. чтобы увидеть, как эти принципы действуют.